І разные литвы, которые выбивают. Якщо ми сильно концентруємося на тому, чого у нас немає, і загальні речі. Всі ми на певному рік, є енергія. І ми притягуємо то, чого ми найбільше не хочемо. Дуже супросто. Як з цим, як вийдесь? І так, щоб позбутися про розуму і тіла, треба в першу чергу певний аскетизм або відстороненість і предметів бажання. Знову ж таки, на власний класі, який буде в чверти до дня, там буде дуже докладно це. Мене звати Любомир Буванько, я експерт по ефективному спілкуванню та бізнес-комунікації, коуч і тренер успіху. Скажіть, будь ласка, ці методики, наскільки вони ефективні? Ці методики, якщо їх, це використання певних законів, які мають універсальний характер, я в своїй методиці користуюся різноманітними напрямками, це і напрямок і коучинг, і напрямок динамічної медитації, і напрямок то тобто, я використовую різноманітні методи, які дозволяють людині добуватися того, чого вона хоче. Деньги це всього лиш мобілізована енергія. І деньги це тот язык, на котором Вселенная і ваші ангели з вами розмовляють. Если что-то не так заменає, это то, в чому, обрати внимание. Обрати внимание, посмотри. Но самое верное, что я вам рекомендую, пожалуйста, отслеживайте свои мысли. Отслеживайте то, что вы проговариваете. Потому что самое распространенное проклятие, по-какому-то я уже вас не могу назвать, это когда мы очень часто говорим ничего себе. Давай. То, что я даю и то, чему я обучаю людей, основано только на моем опыте. Я думаю, что все возможно и все в нашей голове. Все абсолютно реально. Я учу людей верить в себя, сбавляться от своих страхов. Угу. Все возможно. Школа занимается и здоровительными практиками, и благосостоянием, и движением по жизни, быть успешными и так далее. Да? То есть, что мы делаем в школе, чему мы учимся мы учимся выводить на осознанное понимание своих. Методика – это терапевтический, скажем так, одна из методик арт-терапии. Авторы этой методики, ребята из Киева, Надежда Макс Влинский. Вот они мы их представляем здесь в Хмельницком. Они были вчера на фестивале, показывали мастер-класс. Меня зовут Светлана Заверюха. Я на этом фестиале представляла. Генетику. Я проводила мастер-класс. На мастер-классе у нас было пять человек. Люди нашли какие-то свои, можно так сказать, ответы угу. на какие-то свои вопросы. Что вот. такое дианетика? Дианетика это современная наука о разуме в переводе из греческого дио через ноус разум она показывает, как устроен разум, как он действует на наш организм. И что такое вот дает ответ, что такое психосоматические заболевания, как с этим справиться. Я буду говорить о энергиях, энергиях, которая мы знаем, я буду говорить все через морфемы, китайские морфемы. Что такое морфема? Это иероглиф, при помощи которого раскрывается глубинное значение каждого слова. Допустим, я сразу привожу Пример, как мы хотим, чтобы нас понимали, взаимоотношения мужчины и женщины, как мы хотим, чем мы хотим, чтобы нас понимали, головой, сердцем, душой. Здесь тренд, тревога, извинения, что-то такое, и с элементом нежности. профессиональный уровень. Поэтому мы стараемся давать программы, которые поднимают существенно качество жизни бизнесменов. Одна из таких программ сегодня была на мастер-классе – это «Основа благосостояния финансовой грамотности. Союз духовного и материального». Я считаю, что бизнес-тренинги должны включать вопросы духовного развития человека. Чисто технические тренинги работают, но до определенного момента. Когда же человек идет гармонично и в духовном развитии, и в бизнесовом развитии, тогда у него все получается намного быстрее. Значит, проводил мастер-класс по основам физического здоровья. Возник внутренний импульс поделиться с людьми информацией. Той, той информацией, которую я лично нарабатывал более 10 лет. Это Информация, которая структурирована, систематизирована в результате личностного поиска, которая позволила избавиться от ряда серьезных недугов, за которые не бралась официальная медицина и говорили, что он неизлечим. И позволила перейти из пространства болезней в пространство здоровья. То есть есть определенная ситуация. Что это тут за ситуация? Это сравнение, планирование, да? То есть когда мы в голове, э, ну, кто прокручивает картинки, кто пишет план или что-то другое. Вот с неудачей тут идет такие ну, ситуации. Ситуация, которая возникает из страха неудачи. Есть, есть, и другие такие ситуации. Когда спортсмен хочет прыгнуть, у него возникает страх неудачи. Для него это будет ситуация. И, например, неизвестность очень интересно, да? Что за ситуация, которая проявляется в этом страхе? <Gefood> Меня зовут Андрей угу. Я являюсь бизнес-тренером Академии Живого Бизнеса и официальным партнером этой Академии в Украине. Угу. И сегодня я был в городе Хмельницк с мастер-классом «Страхом нет, жизни да». Э -э сколько людей пришло к вам на мастер-класс? Ну, наверное, э больше 20. Где-то так. Как я понимаю, основная проблема все-таки были страхи, да? Основная, да. Ну, пришли mm -hmm. люди просто послушать меня. Mm -hmm. Вот э, люди смогли решить свои проблемы на ваших мастер-классах? За полтора часа, думаю, они смогли приблизиться к пониманию того а откуда, возможно, взялась эта проблема и какими способами ее можно решить. Mm -hmm. Ну, и также, я думаю, что процентов 70 группы ощутили на себе, что это возможно. Фестивали дуже классные, потому что, если я пришла с початку славянскую методику работы с телом, потом цигун, прошла класс цигуна, там Напруження розім'яла все тіло, розслабила, а потім ще пішла на психологічний тренінг, ще проробила своїми проблемами психологічними. І це вчора, і сьогодні виходить, дуже класні відчуття. Відчуття такі реально змінили проблеми в тілі. От проробили всі, всі проблеми, і якби дуже добре. Гармонію тіла і, і душі вийшли Мені подобається, це просто моя життя, Я цим займаюся, люблю. Интересует психологией развития, личностным развитием, угу. взаимоотношения человека с миром, гармонизация этих отношений. Это вам помогает в бизнесе или вы занимаетесь этим видом бизнеса? В бизнесе помогает однозначно, потому что бизнес – это часть жизни. Угу. Это помогает в общении, помогает в жизни, помогает для себя. То есть я живу своими ощущениями, правильно, свои ощущения от жизни дает мне какой-то дополнительный позитив, если я что-то улучшаю в своей жизни. И сегодня я представляю э, знание о цифрах, знание, э, в принципе, о, э, опознание самого себя, сам, э, своей личности, своих э, позитивных, негативных черт нашей личности. Как мы это можем использовать в нашей жизни при общении с нашими близкими, с нашими детьми, с нашей семьей и с нашими друзьями. Також і з нашими колегами. Нумерологія наука, яка як раз показує ваші можливості в этой житті. Як стати вдачній, іспользе, які так енергетики, конкретних цифр. сама ідея фестивалю полягає в тому, щоб запропонувати нашим гостям, хмельничанам, гостям міста, ознайомитись із різними методами Напрямки розвитку. Сам фестиваль у нас називається Фестиваль психології розвитку бути живим. Адже психологія це наука про душу. І на фестивалі представлені дуже різні напрямки на різні смаки для того, щоб людина знайшла свій шлях до своєї душі. Чи це є робота через гештальтерапію, чи це є робота із створенням власної мандали, чи це є робота через тіло, адже тіло це храм, де живе душа. Тому це ми пропонуємо і різні напрямки масажу, і різні школи роботи з тілом. Це танцювально терапія. Інколи виникають спірні питання там, про присутність тих чи інших майстрів про їхню доцільність, адже це все ж таки не класична психологія, яка в наш час набирає все більше, більше обертів. Але е, на думку організаторів цього фестивалю, що краще це відбудеться знайомство в рамках фестивалю, де люди зможуть знайти відповідь на якесь інше питання, порадитись з іншими фахівцями. І зробити саме для себе правильний висновок, в якому напрямку йому рухатись, з яким майстром працювати, де його стезя. Адже в кожного свій майстер, і люди мають право знайти себе в цьому світі і знайти саме те, що їм може допомогти.